Смысл хобби-хорсинга в том, чтобы сшить свою игрушку, лошадку на палке. И если есть желание, можно поучаствовать вот в таких игровых соревнованиях. И вот я тоже посмотрела, думаю, почему бы нет, дай попробую. Хотя навыков в шитье вообще было 0. То есть я это не умела, я этим не занималась, я вообще этим не интересовалась. Да думаю, да чем я хуже? Взяла нитку, взяла иголку. А потом купила швейную машинку, между прочим, настоящий раритет советских времен, и сначала по неровным выкройкам начала мастерить своих первых хобби-хорсов. Шкура из флиса и меха короткого ворса, грива из пряжи или искусственных волос. Кстати, попробовать создать своего плюшевого скакуна может каждый спортсмен-хобби-хорсер. Это творчество, это ребенок сам что-то делает своими руками. Это тоже нужно время, труд, какие-то силы затратить, там, не знаю, как бы. И радует, когда что-то получается. То есть результат, когда ты видишь на лицо, ты сделал это сам, мне кажется, это даже дороже, чем тебе бы просто подарили эту игрушку из магазина. И теперь яркие лошади Ангелины вместе со своими новыми хозяевами участвуют в настоящих соревнованиях. Не смогли удержаться от поездки верхом и мы. Гнедого жеребца мне. Это кобыла. Кобыла, простите. Самой длинной гривой. Красиво. Так, теперь мне что? Вот так вот ее, так? Да, и вот так все. Вот все. Никаких умений Надо больше. прям вот как вот так? Ну, там имитируются, да, разные аллюры, то есть шаг, рысь, галоп, повороты. Ага. То есть, подожди, можно еще побегать? Оп! У профессионалов это, конечно, получается лучше, ведь надо спину держать прямо, плечи расправить и стараться не двигать всем телом. И, конечно же, с уверенностью брать все, даже самые высокие препятствия. Анастасия Мельникова, Егор Голубкин, СТС, Челябинск.